Добрый день. С 1 мая День памяти депортированных народов. Немцы – это один из народов, которые были депортированы в Советском Союзе на уровне, наряду с чеченцами, с корейцами. Депортированы были по национальному признаку в 1941 году. Моих предков депортировали с Крыма, так как они были размещены в Крыму, 16 августа 1941 года. Очень тяжелый был процесс, люди бросали все, друзей, свои хозяйства, свои дома, все, что нажили. 200 лет уже мои предки прожили в Крыму, все, что нажили, все, что их там связывало, даже климатические условия, они все бросили, потому что жесткие были условия. Ты должен был в 5 часов утра был на железнодорожном вокзале в Симферополе. Загрузили в товарники, загрузили в скотские вагоны и повезли. Развезли в разные стороны даже. Дедушка мой попал в Северный Казахстан, в Петропавловск, папа мой попал в Пермский край, Чусовской район. А папина сестра, ну вот тетя моя, она попала в Караганду на шахты. То есть каждую семью даже старались раздробить. Для чего это делалось, трудно сказать. Но вообще любой геноцид любого народа, без разницы, это преступление. Депортация – это и есть настоящий геноцид. Жалко тех людей, кто пережил вот эти все катаклизмы, вот эти депортации. Это сломленные люди, это сломленные судьбы, это люди, которые потеряли себя и даже потеряли себя для этой страны, где они живут. Для чего это было сделано, я до сих пор не знаю. Душа только рвется, болит, а уже ничего это не переделаешь. И спасибо, счастье наше, что в конце концов нас потом с Урала перевезли в Казахстан. В Казахстане, благодаря тому, что казахи сами по себе доброжелательный народ, подельчивый, участливый, они очень нам помогали. Ну и может уже было послабление, потому что нас привезли в Казахстан в 1953 году. С 1941 по 1953 были на Урале. В Казахстане нам очень хорошо казахи помогали. Я благодарна вообще Казахстану и обыкновенным рядовым степным казахам, которые нам оказывали помощь. Мое убеждение, что на всем земном шарике, на всей этой вот земле нашей круглой, такого народа, как наши казахи, просто больше нет. Это уникальный народ. И дай Бог, чтобы молодежь Казахстана сохранила эти качества на будущие времена. Спасибо вам, родные казахи, спасибо власти, которая повернулась к нам лицом и дали нам выжить. Спасибо за все. Дай Бог процветания Казахстану и всем казахам здоровья.